Здравствуйте, дорогие родители! Сегодня мы поговорим о кашле и о том, как помочь нашим деткам, когда их беспокоит такой симптом. Кашель бывает разный, и вы знаете, что кашель бывает небольшие покашливания, бывает лающий, тяжелый кашель, бывает хриплый кашель, бывает кашель с отделением мокроты, бывает сухой кашель с отделением мокроты, это влажный кашель. Также мы должны отметить, что многие родители считают, что основное лечение, если деток беспокоит кашель, надо лечить кашель. Это неверно, потому что кашель как таковой – это механизм активной очистки нашего организма, очистки организма ребенка от какого-то элемента, от какого-то фактора, который влияет на организм и раздражает дыхательные пути. Поэтому главная задача врача – это найти причину кашля, то есть использовать этот симптом и диагностировать. Главная задача родителей – помочь ребенку сделать кашель эффективным. Как же сделать кашель эффективным? Первое – это мы должны помочь нашей дыхательной системе, повлиять на реологические свойства мокроты. Второе – мы должны создать благоприятные условия, чтобы наша дыхательная система могла эффективно работать. Некоторые родители думают, что если ребенок кашляет, то причина где-то здесь или здесь. Это совершенно неправильные рассуждения, неправильное мнение. Вы должны понимать, что если мы говорим о кашле, то это реакция всей дыхательной системы организма ребенка, и мы должны создать условия для организма ребенка, чтобы ребенок находился в влажном, прохладном воздухе, свежем. Это мы можем обеспечить либо увлажнителем воздуха, либо частыми уборками и проветриваниями. Изолировать помещение, где находится ребенок, у различных пылесборников и мягких игрушек, ковров и так далее. Кроме этого, мы знаем, что наша дыхательная система состоит из различных отделов. Дыхательное дерево и легкие пронизаны бронхами разного калибра, от крупного калибра до мелкого калибра. И все эти бронхи, они в своей структуре имеют мышечную ткань и хрящевую ткань. Именно за счет сокращения, стимуляции какого-либо фактора, влияющего на рецепторы в бронхах, происходит сокращение и возникновение кашлевого толчка. Вся поверхность бронхов и дыхательных путей имеет специальные железы. Вы, может быть, уже слышали в других моих видео о ресничатом эпителии и букаловых железах, которые выделяют специальную слизь, секрет, имеющую иммунную защиту и создающую барьер от вирусов, бактерий и реагирующие на аллергические факторы. Именно влиять на них мы можем, создавая эти благоприятные условия. Первое. Второе. Влиять на реологию крови и реологию мокроты параллельно. Если кровь сгущена, то есть ребенок недостаточно пьет, то, естественно, мокрота будет густая и защита местная не будет работать. Значит, мы направляем все наши усилия, когда лечим кашель, создаем благоприятные условия окружающей среды и влияем на мокроту. Вопрос родителей. Можно ли использовать противокашлевые средства? Некоторые родители говорят: боже, мой малыш так кашляет, ему так тяжело, ему больно, кашляет вплоть до рвоты или заходится кашлем, так что ему тяжело дышать. Да, есть состояния, очень серьезные болезни, такие как коклюш, плевриты или же онкологическая патология, когда кашель необходимо купировать, то есть снижать возбуждение кашлевого центра и снижать чувствительность нервных окончаний, которые, как я вам показала, находятся во всем нашем бронхиальном дереве и пронизывают легкие. Для этого мы используем противокашлевые средства. Но вы должны четко усвоить, дорогие родители, что противокашлевые средства очень опасны, и их назначает только лечащий доктор и только при крайней необходимости. Вы должны помнить, что при ОРЗ и ОРВИ противокашлевые средства не назначаются. До 2 лет деткам, когда еще респираторная система не полностью созрела, не восстановился нормальный баланс и адаптация
детям нельзя применять противокашлевые средства, потому что нервная регуляция всех органов и систем завершается к 5-6 годам, и до 2-летнего возраста нежелательно. В крайнем случае используются противокашлевые средства. Значит, некоторые родители возмущаются, почему же, если ребенок до рвоты кашляет, почему не остановить такой кашель? Применил, например, какой-либо противокашлевой, содержащий кадеин или еще что-то препарат типа либексина, и ребенку стало легче. Сразу же скажу об этих препаратах. Препараты против кашля – это сильнодействующие лекарства, которые делятся на наркотические и ненаркотические препараты. Те, которые наркотические, они приводят к привыканию, перевозбуждению центральной нервной системы, к различным тяжелым реакциям, особенно у деток до 2 лет. Вы должны об этом помнить, дорогие родители. Кроме этого, вы должны знать, что ненаркотические препараты, они широко распространены в аптечных сетях. Каждая фирма старается предложить что-то новенькое, что-то интересное. Они могут быть центрального и периферического действия. Центрального действия они действуют и угнетают кашлевой центр в нашем головном мозге, но дело в том, что одновременно они угнетающе действуют и на дыхательные центры. Поэтому, воздействуя такими препаратами у деток, применяя такие препараты деткам в раннем возрасте, мы можем вызвать остановки дыхания и другие проблемы, которые очень тяжело купируются. Такими препаратами являются бронхолитин, синекот и бронхотон. Когда вы задумываетесь о том, чтобы применить какой-либо из этих препаратов вашему ребенку, вы всегда должны знать, что на другие весы вы кладете очень тяжелые осложнения со стороны центральной нервной системы, со стороны дыхания. И помнить об этих осложнениях. Некоторые родители считают, что если мы используем ненаркотические противокашлевые периферического действия, то ничего страшного не будет, ребенку просто станет легче, он перестанет надсадно кашлять, уйдут эпизоды затяжного кашля до хрипотцы. Да, наблюдаются эффекты, что когда детки используют препараты периферического действия, используются такие как бетадин и либексин, им становится значительно лучше, потому что эти препараты действуют непосредственно на бронхиальное дерево, на рецепторы, они расслабляют и обезболивают. То есть бронхи, которые перенапряжены, ребенок постоянно испытывает болезненные ощущения при таком кашле, и применяется такой препарат, нервное окончание, сразу снижается уровень возбудимости, ребенок не кашляет, и какой-то период благополучия. Но позже эти препараты при частом использовании вызывают негативные реакции со стороны сердечно-сосудистой системы. Поэтому мы аккуратно относимся к противокашлевым средствам и помним, что их назначает только доктор. Не какие-либо рекомендации от кого-то услышал, в интернете прочитал. Пожалуйста, будьте друзьями своим деткам, любите их и не назначайте такие опасные препараты. Это первое. Второе, многие фирмы предлагают выпуск препаратов противокашлевое средство плюс отхаркивающие средства. То есть 2 в 1, очень эффективно, прекращается кашель, улучшается отхождение мокроты. Но на самом деле, если это используется не при таких тяжелых состояниях, как я уже называла, коклюш, плеврит или же онкология, онкологические изменения или врожденные пороки, или же метаболические нарушения, то эти препараты могут быть крайне опасны для ребенка, потому что, представляете, продуцируется огромное количество мокроты, забиваются мелкие бронхи, крупные бронхи мокротой, а ребенок не кашляет. То есть природный механизм, природная защита очищения дыхательных путей не работает, потому что мы заблокировали противокашлевым препаратом либо в центре, либо на периферии рецепцию, и это все накапливается в бронхах ребенка. Это приводит к ухудшению, к застойным явлениям легких и, конечно же, гнойным процессам. Поэтому родители,
относимся аккуратно к противокашлевым средствам. Первое. Второе. Не используем комбинированные препараты, особенно если это сочетание муколитика, отхаркивающего средства и противокашлевого. И помним, что до 2-летнего возраста препараты, которые влияют на центральную нервную систему центрального действия, лучше не использовать, особенно если это касается кашля и таких заболеваний, как ОРВИ и ОРЗ. Мы помогаем нашему ребенку, создавая благоприятные условия окружающей среды, влажный воздух, прохладный, комфортный, свежий, и достаточно поем ребенка. Потому что если наш ребеночек не употребляет достаточной жидкости, то в конечном итоге местная защита не действует, потому что все активные иммуноглобулины, макрофаги, все защитные клеточки, они могут работать только при нормальной реологии как крови, так и мокроты и слизи. В следующей серии ответов мы поговорим о отхаркивающих средствах, муколитических, когда у ребенка кашель сопровождается отхождением мокроты и как лечить такой кашель. Спасибо за внимание, будьте здоровы!